Привет, Максим. Привет, Арчи. Друзья, приветствую вас на YouTube канале Арчи. И много кто у меня спрашивало, есть большие проблемы у людей, у людей со спиной, с разными травмами. Кто-то работает на заводе, чувствует проблемы в пояснице, проблемы с ногами, проблемы с коленями. И был у меня такой период, у котором я почувствовал проблему у себя, проблему в спине. И я открыл Instagram, YouTube. TikTok, начал искать Максима и натолкнулся на такого прекрасного человека, который реабилитирует людей, занимается массажами. Он сейчас вам все много расскажет. Я могу от себя рекомендовать, он мне помог. Подскажи, пожалуйста, сколько, Максим, ты в профессии реабилитолога и массажиста? Я в профессии с 2012 года. Начал я работать в центре доктора Бубновского сразу по окончании... Э, так сказать, университета угу. э, по э, совету моего одногруппника. Так получилось, что как раз как только я закончил универ, э, начали открываться массово цент центры доктора Бубновского, и нужны были молодые специалисты. И я как раз попал в эту струю. Подскажи, пожалуйста, в каком городе в Украине ты заканчивал институт? Город Харьков. В городе Харьков ты заканчивал институт. Я с Харькова, Харьков. Привет, ребятки. Скажи, какая степень у тебя? Магистр? Ты... Бакалавр. Бакалавр. Ты закончил бакалавра и пошел дальше да, работать. Да. Ты пришел на работу в первое время, какой, что ты делал, с чего ты начал, реабилитации, массажа, что ты начинал делать? Со стажировки? Нет, со стажировки то понятно. Просто в, в какой сфере деятельности? В сфере там просто массаж делал, тебя допускали там что-то тайпировало, что ты делал? Я понял. Мы занялись сразу кинестропией. Угу. То есть, естественно, после окончания универа я был молодым зеленым. И совершенно непонятно было, каким образом лечить людей, потому что ну, это четвертый курс, мне было 20 лет или 21, да, сколько там. Естественно, я пришел в центр, центр Бумновского, там нас простажировали, и мы начали э, заниматься кинестерапией. Mm -hmm. То есть это лечение заболевания опорно-двигательного аппарата на, с помощью специальных тренажеров, э, с помощью специальных упражнений на э, тренажере Бубновского. Я понял. Скажи, пожалуйста, вот э, есть такое вот, э, у меня мнение, не мнение, э, такой разговор, у меня есть э, опыт работы э, с... Реабилитологами, так как я ходил, есть Александр в Харькове, которого ты тоже знаешь и у него он развивается, я там иглоуквалывание, тейпирование, все остальное. Как ты именно выбрал направление, вот я когда у тебя был, мы ребятам покажем, у тебя блочная система, ты, ну, ты работаешь с блочной системой, как ты к, ней, к этой блочной системе пришел? Есть же много видов, я так понимаю, реабилитации и направлений. Вот, собственно, блочная система стоит здесь. Камера не показывает это. Значит, сама методика Бубновского предполагает занятия на блочной системе. Mm -hmm. Да, они бывают разные, но то, что придумал Бубновский, оно идеально просто и идеально правильно. То есть здесь нужно говорить о том, как я пришел в кинезиологию, потому mm -hmm. что я начал с кинезиотерапии и с массажа но со временем я начал понимать, что этих знаний недостаточно. И потом я случайно наткнулся на э, профессора э, Васильева, на, э, на профессора Васильева и увидел ролик по, про прикладную кинезиологию. Mm -hmm. Сначала мне показалось, что это какая-то магия, там человек давит рукой, ногой, его корректируют и боль проходит. Mm -hmm. э, это было сложно для понимания. И, я, и тут я начал искать специалистов, которые меня смогли обучить этому. Uh -huh. И как ни странно, я нашел специалиста своего давнего знакомого с Киева, с которым мы работали в 2016 году, а в 2020 я к нему обратился и узнал, что он начал преподавать, uh -huh. что он достиг определенного уровня в прикладной кинезиологии. Я поехал к нему, прошел несколько семинаров, uh -huh. мое мышление поменялось очень сильно э в том плане, что я начал понимать значительно больше и начал совмещать кинезиотерапию, массаж и прикладную кинезиологию. Ну, mm -hmm. well, для, для нас обычных людей, которые Говорит он и терминологиями, и кинезио, там еще вот эти все моменты. Человек, который захочет посмотреть от обычного человека, там, ну, он не понимает, о чем ты ему рассказываешь и, и как это все происходит. Даже люди уже сколько лет используют тейпы, но, ну, вот, например, я как да, там то, что могу сказать, и множество людей вообще не понимают, хотя можно самому его наклеить и он иногда может помочь в каких-то определенных моментах. Девчонки там занимаются и шею подтягивают и все. Все остальное. Скажи, пожалуйста, человек, который смотрит нас на YouTube, он находится в Нидерландах, работает, например, на заводе, на складе, и например, у него стоячая работа. Скажи, пожалуйста, с чем он к тебе может обратиться и сколько это будет стоить денег, если у него болит, например, поясница от тяжелого дня? Я понял. Ну, скажем так, я занимаюсь всеми проблемами опорно-двигательного аппарата. Uh -huh. Это остеохондроз, грыжа, протрусия, артриты, артрозы, боли в спине, боли из-за э, длительных спазмов в спине, uh -huh. то есть спазмы накапливаются, ну, так, так устроено, что мы мужчины терпим до последнего. Uh -huh. Основные клиенты у меня женщины, uh -huh. потому что, ну, так получается, что женщины больше за собой следят, uh -huh. в целом женский пол. Вот и они как бы они приходят вовремя угу. в отличие от мужчин. Мужчина терпит до последнего, когда и когда он большинство, кто ко мне приходит, там бывают уже спазмы, которые накапливаются годами. Угу. То есть бывает такое, я у, у пациента спрашиваю, как долго болит спина? Кто-то говорит три года, кто-то говорит год. То есть люди привыкают к какой-то минимальной боли в спине, угу. это их устраивает. А потом боль увеличивается, но этого они не замечают. И потом, когда э, проблема увеличивается до критической точки, тогда они уже обращаются. Когда заклинило, тогда идет тебе. Да. И потом они начинают удивляться, почему я не могу это убрать, либо почему специалист не может это убрать за одно, и, либо за несколько занятий. Ну, понятное дело, потому что проблема накапливалась годами. То есть нужно время, чтобы это убрать. Хорошо, я понял. Смотри, Вот, например, я для простого человека, смотрю, у тебя в кабинете. Э, ролеты, стойки, э, потом э, блочная система, топчан у тебя есть, э, Скамьи, с, да. скамья, э, там для пресса, Это ты все используешь, получается, для э, диагностики человека, правильно, реабилитации. Это я использую для лечения, ну, для восстановления, mm -hmm. а для диагностики я использую с непосредственно прикладную кинезиологию, это специально мануально мышечные тесты, uh -huh. то есть, ну, возможно мы с тобой uh -huh. это протестируем, то есть человек ложится и под моим руководством выполняет определенное движение uh -huh. рукой либо ногой и э, по ощущениям я определяю какие мышцы включены в механизм регуляции. Uh -huh а какие мышцы выключены, и, с, и с этого делаю вывод, с чем мы работаем. То uh -huh. есть с помощью таких тестов я ищу центр проблемы, uh -huh. от чего все пошло. Бывает такое, что у человека одновременно артроз колен, грыжа в пояснице, грыжа э, в шейном отделе. Uh -huh. То есть есть эпицентр проблемы. Чтобы определить этот эпицентр, uh -huh. я и провожу мануально мышечное тестирование. Человек может тебе написать в Инстаграм, там в ТикТок, которые ссылки прикреплю вниз, для консультации. Сколько у тебя стоит онлайн-консультация просто? Это бесплатно или это ну, каких-то денег стоит? Ну если человек запишет, у меня проблема со спиной, что вы мне порекомендуете? Ты им напишешь, у меня есть консультация, либо ты скажешь, ну смотрите, я на первый взгляд не могу вам ничего порекомендовать, приходите, вот у меня прием там стоит энное количество денег. Как у тебя это происходит? Любой желающий может мне просто позвонить на телеграм, WhatsApp, Viber, просто номер телефона и проконсультироваться. 5-10 минут я могу уделить бесплатно. Uh -huh. Уже по наводящим точкам, по жалобам, я могу определить, я помогу или нет. Uh -huh. То есть там ничего сложного абсолютно. А естественно, консультация стоит денег. Сейчас э, у меня прием стоит с консультацией 95 евро. 95 евро, Д что туда входит? Длится прием до 90 минут, uh -huh. то есть это до полутора часов, туда входит непосредственно мануально мышечное тестирование uh -huh. то есть диагностика туда входит массаж и все техники которые я знаю uh -huh. все техники которые будут применяться для максимально эффективного восстановления за минимальный за минимальное количество посещений uh -huh. ну, смотрите ребятки это получается если вы хотите есть у вас какие-то проблемы но вы не можете понять откуда они идут и то приходится вам брать эту консультацию у Максима, приходить и он полностью вас протен... протестирует, сделает массаж, э, сделает вам полностью тесты вашего организма и потом вы будете уже обговаривать с ним план реабилитации. Правильно я понимаю? Конечно. Э, скажи, хорошо, это у тебя идет тестирование. Если человек хочет прийти к тебе на массаж, сколько это будет стоить денег? Одноразовое посещение массажа 60 евро. Но при покупке курса 4 и 8 массажей, что, кстати, логично. Если человек пришел с проблемой, мы потенциально можем из-за один прием этого убрать. Uh -huh. Но это уже не массаж. Это, скорее всего, будет э, прием, который включать будет в себя и кинезиологию, и массаж, и кинестерапию. Uh -huh. То есть в таком случае, да, возможно, мы из-за один прием и сможем убрать проблему. Но чаще всего, если человек приходит только на массаж, то нужно приходить на перечень массажей угу. на несколько. Для этого у меня существует восстановительный курс э, с помощью массажа. Это 4 и 8 сеансов. Угу. Э, даже за 4-8 за сеансов массажа мы сможем убрать самый ненавистный спазм в спине. Любой, который есть. Угу. Вот камень. Ну 4, 8, От 4 до 8 сеансов массажа достаточно, чтобы это убрать. Э, услышали, ребятки. Получается у нас тестирование с массажем 90 минут это стоит 95 евро да а просто массаж у тебя стоит 60 евро. 60 то, ребятки ну это мое личное мнение например то я вам рекомендовал заплатить один раз 95 а потом уже разговаривать с реабилитологом что вам больше подойдет как вам лучше это все сделать простроить курс даже самый ненавистный спазм mm -hmm. убирается за в диапазоне от 4 до 8 mm -hmm. э, сеанса массажа, если говорить только за сеанс массажа. Если говорить о приеме, mm -hmm. там эффективность еще выше. Mm -hmm. Но все зависит от степени проблемы, конечно mm -hmm. же. С каким ты сталкивался с самым проб проблематичным диагнозом, с которым ты мог помочь за свои 13 а лет? Кстати, есть такие случаи, и э это даже бальзам по душе, тепло mm -hmm. по душе растекается, когда человек приходит и говорит, мне три года никто не может помочь, uh -huh. а я думаю, ну интересно, сейчас посмотрим. Я делаю свое дело, то, что я знаю, и это действительно помогает. Uh -huh. и сейчас у меня такая клиентка есть, ездит с Амстердама Оксана, uh -huh. которой, кстати, никто не мог помочь. Физиотерапия здесь в Нидерландах очень хорошая, но специфическая. Uh -huh. Uh -huh. Да, там есть, она, она выполняет с физиотерапевтами определенные упражнения по страховке. Uh -huh но они не включают мышцы, как я это делаю. Uh -huh. Вот я почему провожу мануальное мышечное тестирование и почему я делаю акцент на этом. Если для того, чтобы прокачать мышцу, ее сначала нужно включить. Uh -huh. Если она включена, изначально это очень хорошо. Но если она не включена в механизм регуляции, тогда uh -huh. сначала ее нужно включить наладить связь между мозгом и мышцами, mm -hmm. потому что если мышца длительное время выключена, mm -hmm. мозг не видит ее, он, он о ней забывает. Mm -hmm. Для этого нужно сделать определенную технику кинезиологическую, включить эту мышцу, мозг ее увидел, все, иннервация mm -hmm. восстановилась и все, как бы восстановление уже значительно быстрее происходит. Смотри, но ну, для обычных людей, для обычного потребления, у потребителя человека, который захочет к тебе прийти, ну большинство, они не понимают вот этих всех терминов. Э -э, берем, например, не берем твою клиенту, берем э -э человека А, с такой проблемой, как сейчас в это есть, вот сколько ей обходится это лечение? И скажи просто че, ну, обычным словом, какая у нее была, какая проблема это Не у нее, а просто, чтобы мы там не разглашали не других человек. Какая у нее проблема и сколько у нее получается сейчас лечение, стоимость? Значит, у нее проблема – это боли в пояснице, mm -hmm. в крестце, в тазу и в шее. Mm -hmm. Так бывает, что при таких э, э, проблемах, когда не одно что-то болит, mm -hmm. а комплексно, болит и поясница, и шея, там еще что-то, да, там таз, либо колени. Э -э значит, обычно при таких проблемах выключается таз, угу. мышцы таза. Дело в том, что так устроено физиологически, что мы ходим с помощью таза угу. и поясницы. То есть таз – это центр нашего движения. Угу. Если таз выключен, идет нагрузка наверх, угу. наверх спины. То есть вверх спины обычно компенсирует выключенный таз. Вот так мы устроены. Если что-то не работает, то за него ну, перерабатывают, -то что -то компенсирует да, перерабатывают другие мышцы. Для этого в первую очередь нам нужно включить таз, и потом от этого все, все последующее происходит. Теперь отвечаю на вопрос: сколько обходится, обходится лечение? Значит, ну, при таких случаях нужно покупать курс, то угу. есть пакетом восстановительный курс нужно покупать это обходится дешевле в пересчете на каждое занятие mm -hmm. и еще э, отвечаю на тот вопрос значит э, как долго нужно ходить и сколько это будет стоить э, стоимость 530 евро если брать оптом это 8 занятий это 8 приемов mm -hmm. то есть туда входит и массаж и все техники которые я знаю и, и кинестерапия да? а, если пациент пациент клиент будет выполнять дополнительно мои упражнения то что я говорю дома это упражнение с мячом специально mm -hmm. и упражнение которое я дам то естественно восстановление э, будет проходить быстрее я понял ну ребятки получается то что максим рассказывал что у него есть четыре э, вида там курса массажа э, есть восемь количество скажи твоя рекомендация вот ты говоришь четыре восемь это как получается? Если 4, то это раз в неделю, если 8, это получается у нас 2 раза в неделю, правильно? Или как ты располагаешь? Ты же не можешь взять 8 себе пакет 8 занятий массажа и отбомбить их каждый день, 8 дней подряд. Скажу так: все зависит от степени проблемы. Почему 4, почему 8? Кому-то надо и больше, кому-то может быть не mm. Нет, это курса. и начало. Нет, я да. просто говорю: это понятно, что кто-то пришел, вот такой вот там согнутый, с палочкой я уже, уже загнула. мы не берем таких людей, вот просто как ты рекомендуешь, вот я беру у тебя курсы, например, у меня все ну, относительно нормально, бывают спазмы, по твоей рекомендации, я катаю мячик, и они у меня проходят, э, ты мне скажи, вот я беру 8 занятий у тебя, как они, ну как ты рекомендуешь их, 8 подряд, месяц, полгода я как выходить? Я могу у тебя взять, например, 8 занятий сэкономить и просто раз в месяц 30 числа приезжать я на массаж. Вопрос Ясен. смотри, значит, промежуток отдых, отдых между занятиями должен быть от одного до трех дней. Угу. Почему так? Если больше трех дней, значит, мы теряем накопительный эффект. Угу. Мышца, значит, сократилась, напряглась, на следующий день она должна отдохнуть. Угу. То есть, как минимум, это занятие через день, как максимум, это прерыв между занятиями три дня должен быть услышали ребятки это получается у нас 8 занятий 540 530. 530 евро 8 занятий 530 евро что я могу вам порекомендовать от своей стороны как я был на приеме этого реабилитолога максима мне все понравилось я могу сказать только ну это там не реклама не еще что-то я могу только порекомендовать от себя человек очень сильно помог Прием массажа 60 евро, да? Это одноразово Одноразовый. Но если брать 4 либо 8 да. сеансов, сразу… Хорошо, 1 – 60 евро, 4 сколько будет стоить? 4 стоит 210 евро. 210 евро у нас стоит 4, и 8 500. 350 евро. Это массаж. А, 8 – 350. Да, 8 ага. массажей оптом – это 350 евро. А, это массаж, это час, да, получается? Это 40… 45 минут. А, 40-45 минут. Хорошо. А вот этот курс восстановить, что ты говоришь, 530 это сколько а по это, времени? А, а это уже прием. Ага. Он длится до полутора часов. Это если я беру 500 за 530, это у меня будет 8 приемов по полтора часа. Да. Сюда входит, опять же, повторюсь, да. Массаж mm -hmm. туда же входит. То же самое. Mm -hmm. То есть можно купить массаж. А можно, прием, э, а можно купить прием, в который уже входит массаж, и плюс еще много чего. Ну, помог. <свят> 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 У тебя еще есть банки, правильно я понимаю? Вакуумные банки – это супер. Это электрические банки. Я всем говорю, что это технология Илона Маска. <свят> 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 Они очень классно убирают спазм. Хорошо. У тебя и заключение, Массаж обычный у тебя 60 евро, прием 95, а в массаж банки входят? Входят. В обычный массаж тоже в банки входят? Да. А ты с иглоукалыванием еще не работаешь или нет не нравится? еще к массажу может прилагаться блайды, это такие вот штучки, вон они лежат. В общем, такие железные штучки, как кастеты, на кастет похоже, которые больше, более глубоко прорабатывают мышцы. Не так уж и часто используются, mm -hmm. если честно. То есть я с помощью своих рук могу проработать не хуже. Поэтому, ребята, не задерживайте, не терпите боли, позвоните Максиму. Напишите, спросите, приехали. Ребят, 50-60 евро для массажа э, выделить себе раз в месяц. Вы почувствуете какой-то кайф массажа. И потом, я думаю, будете ездить уже каждый месяц, а то и несколько раз в месяц. Спасибо, Максим, тебе за информацию. Я думаю, она очень полезна для обычного нашего потребителя. Э, оставляю все ссылочки Максима в описании. Записывайтесь. Скажи, пожалуйста, если человек какой-то напишет комментарий, который тебе понравится, вопрос, просто напишет, ты чудак там, бородатый, да? там, вы бородатый, бородачи, что вы там рассказываете, и ты такой раз зашел, и тебе он понравился. Спустя месяц ты можешь этого человека взять на массаж бесплатный? Могу взять. Можешь. Почему нет? Ну просто сделаем акцию типа для давай для, для людей. Не, давай, давай сделаем. Но только один массаж бесплатный. Да, один, <с один, <с один. Это 40 минут просто массажек, которые там спустя время месяц ты у себя в Инстаграме, который я прикреплю здесь в историях, выложишь этого и комментарий и какой тебе понравился и напишем этому человеку сделаешь массаж бесплатный, да? Окей. Для да. людей да. сделаем. Да. Все супер, ребятки, не только для себя, а и для вас. Всем спасибо подписочки, Максиму, здоровья, не терпи, иди делай массаж. Всем папа. -па.